А ну, гайс! Надо оценить футболку свою. Тихо, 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 тихо. Пока! Огня! На Экса горит, что я застерил. Фу, бля. Вы не поверите, но на сайте Dota House появились кейсы с окупаемостью в 200, мать его, процентов. Даже всем известный Миша Миссисипи успел их оценить. Кейс 300 рублей. Открываем, соответственно, кейсик за 300 рубасов. Чекайте. Окей, 606 рублей. Мы нажимаем «Мой инвентарь», выбираем «Выбрать все» и продаем за 70% 606 рублей. И это получается 419. Тупо плюс сотка. Какого, мать его, черта, что это такое? Количество кейсов ограничено. Кому интересно, ссылка в описании. Хуй знает, кем поиграть. Квапичкой, maybe. На улице Cold, за компом Old. Хейтером Бейн, я из Украины. Что? На улице Cold, за компом Old. Сетровка в пике, то можно все-таки квапу брать, а не Уэй. Бля, по-моему, квапа охуенно, смотри на их пик. Все уязвимые вроде. Here. Так, парни, за компом Old. Ой, ебать, антитрэш. Пизда рулям. Сейчас мы антимага должны разъебывать, по идее. Бля, дерево-то бездарное или чё? Я чё, умру, блядь, или что? Ну, спасибо. Ну, кайф. Накидал годноты. Красава. Респект таким челикам. Борода. Опа! За компом Old! Антимага убили, это главное. Тупо Old за компом слил антимага. О, байбек от Вивера. Это хорошо. Вот фрифраг, почему ты ничего не делаешь? Попробуй тут вернись в доту, когда тебя дедосят. Пизда. Я не знал, что у него стик. Да, блядь, Релли, как он не умирает? А, повторюсь, кто не понял, меня задедосили. Клятий хейтер. Антимага БТВ 5 уровень. Наконец-то! А, Сайленс. Или Стан. На еще одну в доту раутпутов 100. Ну, блядь, какой-нибудь Сайленс, что-нибудь! Почему мне такой не нажимается? Что происходит у меня? Я 10 тысяч раз кликнул до гола, не нажался. Хотя мне хватало РНЖ. На еще одну в доту Роту топ 100. Роту топ 100 меня только что дедосили, только что прямо. Ты мне, короче, писал вот в ВК, ты меня спрашивал, когда топ 100. Я тебе ответил, никогда. Я не могу, невозможно. В мультиплеер игр не поиграть, миллион хейтеров. Никогда, какой топ 100, даже, блядь, топ 1000 никогда. Ноль мотивации. С этими движухами гнилыми. Ну сыграй еще одну, потому что это игра, ну в одни ворота. Ну, шмотки разбивают, ура. Хуя себя, дебил. Я сорвался. Я подумал, шмотки разбивает, или что это было? Короче, одноворотная помойка. Но я не мог ульту дать. Пока! Если бы кинул ульту, то он бы задоджил блинком. Бля, на автомате эту игру играю, мне на нее похуже. Жесть. Что-то не жарко, блин. Переодеться, что ли? О, БТВ, лол, кстати! А ну, секунду, сейчас приду. А ну, гайс! Надо оценить футболку свою. А, тут даже не видно, что это Twitch, лол. А, не, вот так видно. Мне же прислали Twitch футболку. БТВ!
Ух. Ну так не видно, издалека не видно. Видно вот так. We are Twitch. Хуясь. Найс. Я и есть Twitch. Мне ее прислали, кстати, еще неделю назад. Я просто забыл про нее. А, я вспомнил. Я про нее забыл, потому что было относительно прохладно, и не было смысла одевать футболку, потому что, ну, когда я стримил, на улице было где-то там 8 градусов или 9. Поэтому я не одевал футболку. Но сейчас что-то жарко. Можно в честь победы какую-то бумажку сжечь. Только надо аккуратно в этот раз, а не как в прошлый раз. Чтобы без минус стола обойтись. Так, как бы мне это сделать аккуратно? Тихо, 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 тихо. Костер, блядь, развел. Ведьмак, медитация. Во, в этот раз заебись вышел, смотрите. Я в кружке его жёг, а там еще было что-то, ну, там еще вода оставалась в кружке. Во, и все, знаешь, можно дым попить. В этот раз спланировано Вот все. так-то лучше. Нормально. Только пепел немножко Здравствуй, посыпался. Батяня. Какие вообще эмоты имеют смысл, ну, имеет смысл покупать? Я купил, по-моему, самые лучшие. Вот этот. Это типа, ну, когда well played, да. Этот вместо go, типа, ну, нападаем, go. И этот, когда выиграли тимфайт, или когда что хорошее произошло. О. А все остальные, я не знаю, какой еще можно купить. Фрог разве что, типа, ну, когда дурачка изображаешь. Когда там, не знаю, застилил крипа, застилил героя. Че еще? Ну, так как по мне, в доте, ну... В доте нужны сарказмические эмоты. Этот не может никак быть сарказмом, понимаете? Вот Центромбоун. Как это использовать в качестве сарказма? Я не понимаю. Ну, этот смешной хотя бы. Типа, если кто-то там умирает. Но опять же, это констатация факта. Заставили меня пикнуть моду. Мне все равно, на самом деле. Я мог бы и ферст пикать. Я вообще не знаю, чем я занимаюсь в доте, если честно. У меня мотивация не возвращается. Я просто, ну, просто играю. Я просто играю в доту, потому что я больше не играю в PUBG. Банально потому, что в PUBG, допустим, я не могу поиграть без стрима. В PUBG, если я зайду играть без стрима, меня будет снайпить читер. В доте меня читер не может снайпить, прям вот. Да. Бля, Хускар это точно пиздец. Ой, блядь. Вот сейчас, короче, я буду выглядеть как полный даун. То есть в этой игре, чтобы хотя бы иметь 6 уровень на 10 минуте, нужно качать даггер и крик only. В смысле, ой, то есть блинк и крик only. Так, у меня есть время пофармить до 3 уровня Хускара. После этого я к крипам не подхожу. Да и то, если меня ЦМ-ка пустит к крипам сейчас. Даггер я не качаю в любом случае, это исключено. Сейчас бы мне он пригодился против ЦМ-ки. Вот даггер, вот сейчас, я бы мог ее убивать даже почти что. Но, к сожалению, я его не качаю. Блять. Ну, бля, прокачал бы даггер, мог бы с ней драться, ну пиздец. Да не иди туда, там ЦМ-ка стоит. Ну что, слепой или что, блядь? Ну чел идиот, блядь, ну это просто пиздец. Он просто дал тени фраг. Зачем, я не знаю. Там же видно было цемку в лесу все это время. А что, вообще конченый? Тени так фрифармил, он пришел ему фраг дать. Я этого не понимаю. Если цемка взяла инвиз, ну это пиздец. То меня сейчас убьют, наверное. Да, меня убили, я умер. Но она без инвиза даже была. Ну, бля. Самый конченый тип игры для стрима, когда ты, ну ты обязан просто максимально терпеть. Ну я умер опять на даунищах. Я мог бы не умирать, но я уже начал. Теперь все, теперь минус мораль. Бесконечный фит до конца игры. Я умер. Я не могу не умереть, у него даггер, я не знал этого. Почему никто не поможет их убить, я не знаю. Наконец-то. Тинима без поставился на мид, сейчас меня убьет опять. Да, я знал, но кайф. Моя проблема в том, что я не могу думать. Если начинаю тильтовать, я больше не способен думать. А если я не могу думать, то я не могу не умирать. Нет ульты, я не могу ничего сделать. Окей. GG. Ну, хоть Хускара убил. Попробую застелить криком. А, ясно. Мы его даже не убьем, блядь. Ну, я не...
Ха-ха! Ну я не заслужил победы. Я вообще не заслужил. Это ужасно. Я мог пытаться руны подбирать, я мог баунти руны подбирать. Короче, я много чего мог пытаться делать. Мог пытаться гангнуть пораньше. Но я был занят тем, что я ныл. Я его хоть убью, блядь. Пиздец. Я могу оценить свой уровень игры в этой игре на 0.3 из 10. О, найс. Или нет? Если он умрет, то найс. Окей, найс. Найкса горит. Что я застерил? Я заебался ныть, но я не могу перестать ныть, потому что я ною. Это пиздец. Бля, ну иди ты нахуй. Ну почему ты здесь вообще? Ну почему, блядь? Только не сан. Да, блядь, отъебись, ну уёбище, ну иди нахуй. Ну лучше не убить, чем инвокера. На инвокера поебать. Хотел застереть, не получилось. Как застелить, сука? И что? Чего не ждали? И чего ты идешь туда? Какой же ты дебил, блядь. Этот Шейкер самый дебильный дебил за всю историю дебилов. Не, ну Шейкер просто конченый дебил. Ждал до последнего. И потом, когда Эгис, он пошел... А до этого не заходил. А в чем логика? Это только первая жизнь. Это забейте, это конец. Найс, АФК, чел. Сверхчеловек на Найксе подошел по АФК шел. Если бы я играл нормально, а не тильтовал. Ну, союзники, конечно, тоже дауны, но anyway. Если бы я играл нормально, можно было выиграть, правильно? А почему я не играл нормально? Почему нет? Я не знаю, как я раньше доту играл без тильта, я не знаю. Ну, типа, я не знаю. Как по мне, то, что разговариваешь, то, что ну, не молчишь, это особенно влияет на тильт. Если молчать, то проще. А если разговаривать начинать, то все очень плохо совсем. Без мотивации невозможно из этого выбраться. Начинаешь тильтовать и начинаешь ныть и ноешь всю игру, потому что ты ноешь. Ну, бля, я ною всю игру, потому что я ною. Это же замкнутый круг, сука. Короче, эту игру можно было выиграть. Хоть и Эмбер даун, Шейкер даун. Там только Найкс играл, на самом деле. Ну, можно было выиграть изи. Мотивации нет, поэтому начинается тильт. А когда начался тильт, ты играешь как конченый даун. Просто как вообще самый конченый даун. Потому что ты не можешь нормально играть, если у тебя тильт. Фу, бля. Я себя ничтожно чувствую. Вот это вот чувство тильта, когда тильтуешь и начинаешь хуйню делать. Это невозможно просто. Но я не могу иметь мотивацию и играть без тильта. В итоге я не могу, то есть не могу хорошо играть, я не способен больше. Потому что я не могу иметь мотивацию. То есть я понимаю, что я мог хорошо сыграть и выиграть эту игру. Это же там была куча возможностей. Там просто было миллион возможностей. Виз по КД идет на 50 хп. Просто по КД. Столько раз можно ворваться там с криком. Внезапно его гангнуть и так далее. Там миллион возможностей выиграть. Миллион. Ну, хотя, бля, почему я даун? Я даун, потому что я тильтую. Но я не могу не тильтовать, блядь. Я же объяснил.